три богатыря такие идут, Илья Муровец, Добрый Никитич, и Чмир Шабопович. Mm -hmm. на Русь ну, возвращаются, идут, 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 идут. уже. вторая неделя, третья неделя, ну и тут скучно уже, темами разговоров закончились. Тут идут, идут, идут. Ну, тут Добрый Никитич такой говорит, мужики, давайте поспорим. Тот дольше ведро нахуй хую пронесет с водой. Те ж такие, ну давай, в общем, хуяк-хуяк. ведро, набрали воды, и тут Илья Муровец такой берет, фу, Положился на какой и побежал. Те же за ним бегут, бегут такой, уронил. Ну, тут 10 тысяч метров насчитали. Тут такой, ну, приедите, кипич, хуяк, хуяк, хуяк. Положился тоже, побежал. Две, 20 тысяч шагов пробежал. Те же такие, ух, нихуя себе, богаты. Вот Алеша такой, фу, фу, короче, корыто, бацает. Воды дра, боже, на хуй бежит, а они за ним, наверное, угнаться, бегут, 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 уже потеряли его из забегают в лес, начинает кричать «Алёша, Алёша, ты где?» Он говорит, никто не отзывается уже, потемнело, темно. Слышат в лесу смех какой-то, а так это Алёша, наверное, кричит, смеется. Идут на этот смех, тут смотрят, картина такая, Алёша мертвый лежит. И на ветке соловей разбойник сидит и смеется, и такие, ебать, что ты типа сделал? Что ты с нашим другом сделал? Чего он мертвый лежит? Он говорит, да такой смерти в жизни Я не Папа вон охуел полку назвать. Все <laughs>